Вот это вот упавший американский самолет на берег океана Исландского. А берег выглядит вот так. Черный пепел вулканов, докуда видит глаз. Там океан бушует, шумит. Чего? Атлантический. Атлантический. Да, Атлантический океан. Вот. И все вокруг вот такое черное. Просто черное. Ни травинки, ничего. Ровное черное поле вулканического пепла. Везде. Вот такая вот штука. На горизонте горы более-менее зелененькие. Вон они. С травой, там без деревьев.